Всем добрый день, всем хорошего настроения. У нас сегодня такая мрачная погода. Всю ночь шел сильный дождь. Сырость такая, влажность, наверное, все 100%. Даже собак что-то не видно. Ну вот, начал моросить дождик. Мрачновато, конечно. Ну так а что же я хотела? Последний день осени. Это нормально. Все время жалуюсь. Летом говорила, что жарко. Сейчас говорю, что мрачно. Нет, я радуюсь любой погоде, любой. Я только что говорила, что собак нету. Есть собаки. Нигде они не делись. Спокойно себе ходят. Иду за лопатой и граблями. Вчера оставила под дождем. У меня вот очень плохая привычка. Я все время забываю инструмент заносить в сарай. Вот как копала, так и оставила. Это нехорошо. Это ежевика, еще зеленая. Видите, какие живые зелененькие листики. Начался сезон дождей, значит, подошло время заняться льном. Пришла в сарай взять пучочек льна. Половину я уже, конечно, оборвала этих коробочек, а половина ждет меня. Вот видите, целая выворка еще. Это мне на ползимы хватит работы. Как поется в песне, покой нам только снится, так и мне. На ползимы точно есть работа. Вот при такой погоде я начинаю убирать в доме, потому что я, честно признаюсь, не очень люблю убирать. Но когда уже на огороде делать нечего, я начинаю понемножку убирать. И к Новому году я всегда делаю генеральную уборку. Но я, как посмотрю, вы так часто убираете, даже по 2 раза в неделю. Нет, я так часто не убираю. У меня просто нет времени. Наконец-то убралась. Камин уже догорает. Я пью чай, отдыхаю. Дашки нету со мной, Дашка спит. Сижу и думаю, наверное, сейчас пойду прогуляюсь немножко. В люди надо выйти. Так быстро проходят дни. Вот я за это не люблю. Ноябрь, декабрь. Уж слишком быстро проходят дни. Мне жалко, что дни проходят так быстро. Очень жалко. Так что пройду сейчас, пойду немножко прогуляюсь. Когда вот такая мрачная погода, я себя гораздо лучше чувствую, когда я нахожусь среди людей. А движение людей у нас наблюдается в центре, там, где цивилизация, как я говорю. Вот я туда и направляюсь, пройдусь немножко, потому что ну уж очень печально все вокруг. Сейчас всего 2 часа. Я хочу быстренько пройтись, потому что через час уже будет очень темно. Это единственное
единственное время года, которое я не люблю, потому что очень-очень быстро темнеет. В это время года я пью супрадин. Витамины. Завтра надо купить супрадин. Вы знаете, мне как-то помогает. Очень здорово помогает. Но именно супрадин для женщин улучшает настроение, поднимает тонус. Ну, короче, мне помогает. Пройдусь по этой замечательной аллее и отвечу на один вопрос, который мне вот совсем недавно поступил. Меня спросили, почему я так остро реагирую на критику. Я не только остро реагирую на критику, я болезненно реагирую на критику, что есть ненормальным. Но я болезненно реагирую на критику, да, я признаюсь честно. Хотя, если честно, я даже не помню такого видео, где бы я так остро выразила свое недовольство критикой. Меня вроде никто так сильно не критиковал. Может, это видео про дизлайки? Наверное, про дизлайки. Ну, разве это острая реакция на критику? Ну, короче, такой вопрос был. Я отвечаю, что да, я болезненно реагирую на критику. Особенно это было в начале моей блогерской деятельности. Вот я там просто болела. Сейчас нет. Сейчас все меньше и меньше я реагирую, я четко понимаю, что люди разные, и мнения у всех разные. Иду домой после прогулки. Гуляла всего минут 40, ну, может, час. Видите, какая темнота, уже даже зажгли фонари. Так быстро темнеет. Вот это мне не нравится. Пришла с прогулки домой, уже так потемнело, фонари уже зажглись. Я забыла с вами попрощаться, дорогие мои друзья. Я с вами сегодня прощаюсь. Как всегда, желаю вам всего доброго. Будьте здоровы. До свидания.